Глава 1586. Кристаллическая раса. Тем же вечером Сян Чжили навестил Ханьли, как и обещал, и они проболтали всю ночь. Ханьли получил от Сян Чжили много информации об облачном городе, и только после того, как на следующий день взошло солнце, Сян Чжили наконец ушел. Однако, как только Ханьли проводил его до двери, ему в голову внезапно пришла мысль, и Сян Чжили резко повернулся с нерешительным выражением лица. «Младший боевой брат Хань, я потерял веру в том, что смогу когда-нибудь вернуться на человеческую территорию, но для тебя эта возможность еще жива. Если когда-нибудь наступит день, когда ты захочешь покинуть облачный город и отправиться куда-нибудь далеко, пожалуйста, сначала зайди ко мне в гости. Я хочу дать тебе кое-что, а еще у меня также есть просьба, которую я хотел бы, чтобы ты сделал, и я уверен, что ты с легкостью выполнишь ее, если сможешь вернуться к человеческой расе, и это также будет чрезвычайно выгодно для тебя». Услышав это, Ханьли слегка запнулся и после короткой паузы спросил: «Может, ты просто расскажешь мне о своей просьбе? Вдруг произойдут какие-то непредвиденные обстоятельства, и я не смогу навестить вас до отъезда. По правде говоря, я не могу рассказать тебе об этом прямо сейчас, и мне нужно время, чтобы кое-что подготовить. Было бы лучше, если бы ты смог прийти ко мне перед отъездом. В противном случае, думаю, и ты, и я будем сожалеть об этом», ответил Сян Чжили, многозначительно покачав головой. Ханьли не оставалось ничего другого, кроме как пообещать, что он сделает все возможное, чтобы навестить Сян Чжили до своего отъезда. Только после этого Сян Чжили кивнул и вышел из комнаты. Ханьли посмотрел на уходящего Сян Чжили, и на его лице появилось странное выражение. Внезапно он сделал хватательное движение к двери своей комнаты, и огромная сила прорвалась наружу, мгновенно снова захлопнув дверь. В то же время белый свет вспыхнул от стен внутри комнаты, и ограничение внутри было активировано, охватив всю комнату. Затем Ханьли подошел к углу комнаты и, скрестив ноги, сел на подготовленный футон. Было неясно, о чем он думал, но на его лице появилась легкая улыбка, а в глазах вспыхнул холодный свет. На следующий день Ханьли продолжал медитировать в своей комнате, не проявляя никакого намерения никуда идти. Только на утро третьего дня дверь комнаты наконец открылась, и он неторопливо вышел изнутри. Однако вместо того, чтобы спуститься в холл и найти Сян Чжили, он покинул таверну через выход на этом уровне и вышел на улицу. Ханьли, казалось, уже решил, куда хочет отправиться, и небрежно остановил запряженный зверем экипаж и дал водителю пункт назначения. Через окно кареты Ханьли мог видеть все на улице снаружи. Его сердце слегка дрогнуло, глядя на массивные шары за городскими стенами. После продолжительного разговора с Сян Чжили накануне вечером он понял, что это за огромные шары. Оказалось, что это были 13 супермассивных марионеток, каждая из которых была сопоставима по мощности с существом на ранней стадии интеграции тела. Каждая из 13 небесных облачных рас управляла одной марионеткой, и только по этим грозным марионеткам было совершенно ясно, насколько сильна защита облачного города. Неудивительно, что этот город был назначен центром сопротивления расе Цзячи. По крайней мере, было бы практически невозможно провести эффективную скрытую атаку на этот город. Ханьли быстро отвел взгляд от шаров вдалеке и закрыл глаза. Место, куда он ехал, было не очень далеко, поэтому экипаж, запряженный зверем, прибыл к месту назначения всего через час или около того. Ханьли небрежно бросил несколько духовных камней в сторону водителя, вышел из экипажа и осмотрелся по сторонам. Улица перед ним выглядела вполне обыденной, но людей здесь было гораздо больше, чем даже на главных улицах. Магазины по обе стороны улицы были не очень большими, но их бизнес, казалось, процветал, поскольку множество покупателей регулярно заходили и выходили из магазинов. Ханьли кивнул, глядя на магазин, который стоял прямо перед ним. Он взглянул на мемориальную доску, висящую над входом, и тут же бесстрастно вошел внутрь. Магазин был размером в несколько сотен футов и был заполнен рядами полок, на которых были размещены всевозможные предметы, такие как каменные скрижали, нефритовые пластины, серебряные значки и древние фолианты. Однако все эти предметы были скрыты за световым барьером. Это был магазин, специализирующийся на продаже фолиантов. По словам Сян Чжили, такие магазины очень распространены в облачном городе, но несколько известных магазинов, которыми интересовался Ханьли, были расположены как раз на этой улице. Теперь, когда он прибыл, оказалось, что утверждения Сян Чжили подтвердились. Магазин был не очень большим, но в нем действительно было много фолиантов самых разных типов. В этом магазине было несколько других чужеземных существ, которые также осматривали товары, продаваемые в магазине, и все они были существами стадии формирования ядра. Все эти чужеземные существа, казалось, были сосредоточены на своих поисках и не заметили, что существо высшей расы только что вошло в магазин. Хозяйкой магазина была молодая женщина-чужеземка, лет 18.
Однако ее кожа была такой же чистой и прозрачной, как снег, а в ее глобеле был вставлен белый кристалл размером с горошину. Ее прекрасные глаза также сияли мудростью, которая, казалось, противоречила ее юной внешности. Сердце Ханьли дрогнуло, и он сразу определил эту женщину как существо кристаллической расы. Он, естественно, провел некоторое исследование 13 небесных облачных расах и знал, что кристаллическая раса была одной из них. Однако эта раса была довольно своеобразной. Мало того, что все его население было невероятно малочисленным, немногим более 1 миллиона, они также были преимущественно слабее, чем существа других 12 рас. Несмотря на это, все они имели чрезвычайно долгую продолжительность жизни, в 3-4 раза превышающую продолжительность жизни человека. Более того, все они были очень красивыми и очень умными. Почти все кристаллические существа могли с легкостью достичь высокого уровня мастерства в изготовлении таблеток, формации заклинаний или создании талисманов. Таким образом, кристаллическая раса всегда приветствовалась, и, хотя они не особо интересовались такими вещами, как борьба за власть, они пользовались довольно высоким рангом среди 13 небесных облачных рас. Существо кристаллической расы также заметило Ханли, и в ее глазах мелькнуло удивление, как если бы она сумела определить уровень его культивации. Таким образом, она немедленно поднялась на ноги и подошла к нему, деликатно поклонившись. «Добро пожаловать в мой скромный магазин старшей высшей расы. Чем я могу вам помочь?» Женщина говорила изысканно, в ней не было ничего принужденного или чрезмерного, но тем не менее она источала изящество и элегантность. Оказалось, что слухи были правдой. Кристаллическая раса действительно не была похожа ни на одну другую, которую он видел раньше. Ханьли внутренне удивленно щелкнул языком, но проговорил с неизменным выражением на лице: «Нет необходимости. Сначала я сам посмотрю и сообщу тебе, если мне понадобится какая-либо помощь». «Тогда не стесняйтесь просматривать наши товары, старший», женщина кристаллической расы кивнула в манере, которая не была ни скромной, ни высокомерной, а затем снова сделала реверанс и предоставила Ханьли самому себе. Однако ее слова потрясли всех остальных посетителей магазина. Все они поспешно повернулись к Ханьли с удивленными лицами и одновременно резко вздохнули. Они, естественно, не могли определить точный уровень культивации Ханьли, но тот факт, что она была для них настолько непостижимой, указывал на то, что Ханьли был в бесчисленное количество раз сильнее их. Таким образом, все они стали забеспокоились, и некоторые из них немедленно ушли, а другие быстро взяли несколько фолиантов и также поспешили отсюда прочь. В мгновение Эка Ханьли и кристаллическая женщина остались единственными 2 существами в магазине. Ханьли, не обращая никакого внимания на это, быстро подошел к ближайшей полке осмотреть размещенные там фолианты. С поверхности Ханьли, естественно, ничего не видел. Таким образом, он направил свое духовное чутье к одной из каменных табличек на полке, и тогда он обнаружил световой барьер вокруг товаров в магазине. Используя свое духовное чутье, он смог собрать лишь небольшую строку вводной информации. В попытке осмотреть содержимое каменной таблички он столкнулся с небольшим препятствием. Конечно, с его невероятно мощным духовным чутьем он, естественно, мог легко прорваться через ограничения, но это, несомненно, привлечет внимание хозяйки. Ни одно существо любого статуса не захотело бы опозорить себя таким фарсом. Ханьли взглянул на несколько томов на полке перед ним и обнаружил, что большинство из них содержат лишь некоторую общую информацию о 13 небесных облачных расах, поэтому он, естественно, не очень интересовался ими. Таким образом, он перебрался на другую полку и снова начал исследовать находящиеся там фолианты своим духовным чутьем. На этот раз он, казалось, нашел то, что искал. Вскоре после этого на его лице появился восторг, и он махнул рукой в сторону голубой нефритовой пластины, чтобы взять ее в руки. Затем он продолжил поиск в магазине и в мгновение ока собрал более 20 томов. Только тогда он с довольным выражением лица подошел к кристаллической женщине и положил все на стол перед собой. Сколько духовных камней все это будет стоить? Кристаллическая женщина посмотрела на груду фолиантов перед ней, и на ее лице появился намек на удивление. Затем она внезапно улыбнулась и сказала то, что стало большим сюрпризом для Ханьли. «Эти фолианты не так уж дороги, их можно взять бесплатно, старший». Ханьли сначала запнулся, услышав это, и спросил с мрачным выражением на лице: «Ты боишься, что я не смогу их себе позволить?» «Это никогда не входило в мои намерения, старший. Я хочу сказать, что у меня есть кое-что еще, что может вас заинтересовать, и если вы готовы принять это, то я могу отдать вам все эти фолианты бесплатно», ответила женщина со сдержанной улыбкой. «А что ты хочешь мне показать?» Спросил Ханли, и выражение его лица немного смягчилось. «Пожалуйста, подождите минутку. Предмет, о котором идет речь, весьма ценен, поэтому я храню его в задней комнате». Женщина с улыбкой поднялась на ноги и направилась к задней части магазина. Ханьли остался ждать на месте, и через несколько мгновений женщина появилась с черной металлической коробкой.
На поверхности шкатулки крест-накрест были наклеены 2 лазурных талисмана, указывая на то, что в шкатулке было что-то очень важное. Пожалуйста, взгляните на предмет в коробке «Старший». Уверена, что он будет вам весьма полезен. В противном случае я бы не стала его показывать вам, сказала женщина с понимающей улыбкой. Глава 1587. Небесные дьявольские доспехи. Услышав это, Ханли, не теряя времени, взял нефритовую шкатулку и направил к ней свое духовное чутье. Несмотря на ограничивающие талисманы на поверхности коробки, их было недостаточно, чтобы полностью заглушить его духовное чутье, и он все же что-то почувствовал внутри коробки. Ханли посмотрел на кристальную женщину с намеком на удивление на лице. «Похоже, ты действительно кое-что знаешь», — сказал Ханли, прищурившись. «У меня есть некоторые предположения, поэтому я, конечно, не могу сказать, что знаю все. Почему бы вам не открыть коробку и не посмотреть, интересует ли вас предмет внутри? Но это не лучшее место для разговоров. Пойдемте в заднюю комнату», — сказала женщина с улыбкой. Затем она перевернула руку, и на ее ладони появилась пластина формации. Взглянув на вход магазина, она сделала печать заклинания и начала что-то скандировать, после чего указала пальцем на пластину формации. Пластина формации вспыхнула ярким светом, после чего огромное пространство пятицветного света распространилось во всех направлениях, окутывая Хань Ли и женщину внутри. Хань Ли приподнял бровь при виде этого внезапного развития событий. Он почувствовал мощные пространственные колебания изнутри пятицветного света, но оставался стоять на месте, не пытаясь уклониться. Свет закрутился вокруг Ханли, образуя пятицветную формацию, и он почувствовал, как его окружение внезапно размылось, и он оказался в темном сером пространстве. Место было очень маленьким, размером чуть более 100 футов, и в нем не было ничего, кроме стола и пары стульев. В этот момент Ханли стоял на вершине транспортной формации, которая мерцала пятицветным светом рядом с женщиной. Это небольшой пространственный разлом, который мастер открыл для меня. Здесь можно не беспокоиться, что наш разговор подслушают. Конечно, с вашими способностями, даже без транспортной формации вернуться в исходное пространство будет простой задачей, объяснила кристаллическая женщина с элегантной улыбкой на лице. Хань Ли направил свое духовное чутье к пространственным стенам вокруг них, обнаружив, что это пространство действительно достаточно безопасно, и, удовлетворенно кивнув, провел рукавом по черной шкатулке в руке. Мимо промелькнула полоска лазурного света, и 2 талисмана отделились от шкатулки, в результате чего крышка открылась. Изнутри мгновенно вырвалась вспышка черной ци, закружившись вокруг ящика в попытке распространиться в окружающее пространство. Однако Ханли, похоже, заранее ожидал, что это произойдет. Он просто сдержанно открыл рот, выпустив полоску золотого света, и как только черная ци была унесена этим светом, она превратилась в столб черного тумана, который всосался прямо в живот Ханли. Какая чистая дьявольская ци! Золотой свет вокруг тела Ханли стал ярче, как если бы он был усилен дьявольской ци, которую только что проглотил. Эта черная ци была дьявольской ци чрезвычайно высокой степени чистоты, и для культиватора, который использовал истинное дьявольское искусство, Ханли мог преобразовывать эту дьявольскую ци в магическую силу, не проглатывая слишком много. При виде этого в глазах кристальной женщины промелькнуло изумление. Она прекрасно знала, насколько мощной была дьявольская ци, исходящая от предметов коробки, и каждый раз, когда она открывала коробку, ей приходилось заранее тщательно готовиться. В противном случае, если дьявольская ци проникла бы в ее тело, ее база культивации была бы значительно повреждена, а в худшем случае она могла даже умереть. В этот момент Хань Ли сделал хватательное движение в сторону шкатулки, и изнутри вылетел черный объект, приземлившись в его руках. Это были пурпурные доспехи размером около полфута. Они не только выглядели чрезвычайно зловещими, но и из плечевой и коленной частей доспехов торчали несколько шипов. Вдобавок, вся их поверхность была покрыта черными узорами, и из него исходила невероятно мощная дьявольская ци. Это были доспехи, подвергшиеся обработке дьявольской ци. Тем не менее, на груди доспехов была большая дыра, от которой шли трещины, что явно указывало на то, что доспехи были серьезно повреждены. Хань Ли уставился на доспехи в своей руке со странным выражением лица. Владея первозданным истинным дьявольским искусством, он, естественно, мог почувствовать, что эти дьявольские доспехи обладают невероятной силой. Это определенно были самые мощные доспехи, которые он когда-либо видел, несмотря на их серьезные повреждения. Если бы их можно было полностью отремонтировать, это действительно были бы невероятно мощные доспехи. Оценивая доспехи, в глазах Хань Ли мелькнула заинтересованность. Я наткнулась на эти дьявольские доспехи совершенно случайно и сначала не знала, что это такое. Однако после проверки из многих источников я узнал, что это легендарный костюм небесных дьявольских доспехов. Похоже, что это доспехи принадлежали чрезвычайно могущественному небесному дьявольскому монарху.
Однако из-за значительных повреждений, нанесенных доспехам, скорее всего, их бывший владелец уже погиб. Доспехи, скорее всего, даже не в 10 раз мощнее, чем когда-то. Однако, если их отремонтировать, можно восстановить около 30% своей прежней силы, сказала кристаллическая женщина с улыбкой на лице. Небесный дьявольский монарх. Это дьявольские существа довольно близки к истинным дьявольским существам. Неудивительно, что этот доспех пропитан такой чистой дьявольской ци. Довольно необычно, что тебе удалось найти нечто подобное, торжественно сказал Ханли. Затем он внезапно подбросил миниатюрные доспехи в воздух и наложил на них печать заклинаний. Золотой свет мгновенно исчез в пурпурных доспехах, после чего они увеличились в несколько раз от своего первоначального размера. В то же время дьявольская ци, исходящая из них, также стала более мощной и начала распространяться по окружающей местности. Кристаллическая женщина при виде черной ци немного изменилась в лице и резко подняла руку, выпустив несколько белых талисманов в воздух. Затем талисманы взорвались, образовав белый световой барьер, который защитил ее внутри. Когда дьявольская ци столкнулась со световым барьером женщины, раздался странный шипящий звук, но в конце концов дьявольская ци была заблокирована. При виде этого на лице Ханьли появилась легкая улыбка. Внезапно он сделал печать заклинания, и из его тела вырвался ослепительный золотой свет, в результате которого у него над головой появился золотой ореол, внутри которого постепенно возникла проекция с 3 головами и 6 руками. 3 головы проекции начали петь в унисон, в то время как 6 рук одновременно указали пальцем на дьявольские доспехи. Наружу вырвалось 6 столбов золотого света, и все они ударили по пурпурной броне. Затем произошла удивительная сцена. После удара золотого света костюм пурпурных дьявольских доспехов повернулся на месте и исчез. В следующее мгновение черная ци закружилась вокруг золотой проекции, и пурпурная броня каким-то образом оказалась на теле проекции. В тот момент, когда проекция надела доспехи, ее аура увеличилась в несколько раз до своей первоначальной силы. В то же время черная ци хлынула из ее тела, полностью окутав проекцию под огромным пространством дьявольской ци. Ханьли пришел в восторг от этого. Из этого он смог сделать вывод, что доспехи не утратили всю свою духовную природу и таким образом могут использоваться его первозданным истинным дьявольским искусством. Неудивительно, что так оно и было. В конце концов, первозданное истинное дьявольское искусство было таинственным дьявольским искусством культивации, изначально восходящим к миру высших дьяволов. Несмотря на то, что высшие дьяволы сильно отличались от небесных дьявольских монархов, оба использовали истинную дьявольскую ци в качестве основного источника силы. Конечно, если бы доспехи были полностью невредимы, а их духовная природа была полностью неповрежденной, или если бы их владелец был еще жив, то для него было бы почти невозможно взять их себе. Ханьли задумчиво кивнул и сказал: «Эти доспехи действительно очень мне подходят, но жаль, что они повреждены». В противном случае, женщина была весьма ошеломлена видом золотой проекции, которую вызвал Ханьли, но она ответила со спокойным выражением на лице: «Если бы эти доспехи не были поврежден, то, скорее всего, они бы не попали в мои руки. Однако, если вы готовы заплатить за них, то у меня есть способ их отремонтировать. По крайней мере, доспехи смогут восстановить около 30% своей прежней силы. У тебя есть способ отремонтировать эти доспехи. А я почти забыла, что ты принадлежишь к кристаллической расе, так что ремонт этих доспехов не выходит за рамки твоих возможностей. Кроме того, за сколько ты планируешь продать мне эти доспехи?» — спросил Ханьли с улыбкой. После короткой паузы для размышлений женщина ответила: «Этот предмет должен быть бесценным сокровищем, но жаль, что это дьявольские доспехи, поэтому его не может использовать тот, кто не является дьявольским культиватором. К сожалению, дьявольские культиваторы всегда были большой редкостью на Громовом континенте, и я впервые вижу дьявольского культиватора с вашим уровнем культивации. В противном случае, эта броня, скорее всего, уже была бы продана. Как насчет этого? Если у вас есть драгоценные материалы, ингредиенты, таблетки или лекарства, принесите их все и добавьте несколько высокоранговых духовных камней. Если ваше предложение меня устроит, я могу подумать о продаже доспехов». Вот так просто. Ханьли был весьма удивлен ее ответом. Условия, которые она предлагала, были слишком простыми, учитывая то, что предлагалось взамен. Женщина просто улыбнулась и ничего не ответила. «Можешь сказать мне, как ты собираешься починить эти доспехи?» Вместо того, чтобы немедленно принять предложение, Ханьли внезапно сменил тему. Услышав это, на лице женщины появилось немного неуверенное выражение, но в конце она вздохнула и ответила: «Ремонт доспехов на самом деле довольно прост. Если у вас будет достаточно дьявольских ядер, я смогу с легкостью отремонтировать их». «Дьявольские ядра? Что это?» — спросил Ханьли, нахмурив брови. Он впервые слышал о таком.
Дьявольские ядра — это внутренние ядра высокоранговых дьявольских зверей. Если мы хотим отремонтировать эти доспехи, для этого потребуется как минимум сотни дьявольских ядер, каждая из которых должно быть от дьявольских зверей высшей расы. Они будут выступать в качестве основного материала для ремонта доспехов, и чем выше ранг этого ядра, тем лучше. В идеале будет лучше использовать внутреннее ядро дьявольского зверя святого ранга, сказала женщина с торжественным выражением лица. Ты, видимо, шутишь. Где я найду так много дьявольских ядер высокого ранга? Починка доспехов будет стоить гораздо дороже, чем их покупка. Уж не думаешь ли ты обмануться меня по скрытым мотивам? Холодно спросил Ханьли. Кристаллическая женщина, казалось, предвидела реакцию Ханьли и спокойно ответила: «Вы неправомерно обвиняете меня здесь, старший. Улучшение доспехов, которые они получат после ремонта, почти полностью зависит от дьявольского ядра, поскольку оно будет использоваться в качестве основного материала. Я могу отремонтировать доспехи, используя дьявольские ядра более низкого ранга, но по сравнению с высокоранговым эффект будет очень тусклым. Эффект усиления увеличился бы, по крайней мере, в 2-3 раза по сравнению с тем, если бы использовалось дьявольское ядро более высокого уровня. Если вы хотите лучшего, вы, естественно, должны заплатить высокую цену. У меня есть 2 пути, с помощью которых вы можете потенциально заполучить дьявольское ядро святого ранга, и я могу раскрыть их оба, если вам интересно. Глава 1588. Золотые дьявольские горные хребты. 2 возможных пути. «Продолжай», — подсказал Ханьли. Через 3 месяца аукционный дом Счастливого Облака в облачном городе будет продавать внутреннее ядро колючего дьявольского зверя с шипами святой расы в качестве одного из своих предметов на аукционе. Насколько я слышала, это дьявольское ядро встречается крайне редко, и даже существа святой расы в городе заинтересованы в нем, медленным голосом рассказала женщина. Услышав это, Ханьли нахмурился. Он действительно обладал значительным богатством, но он определенно не был уверен, что его богатство может превышать богатство существ на стадии интеграции тела. Все эти старые монстры жили десятки тысяч лет, и богатство, которое они накопили за это время, определенно было ошеломляющим. Конечно, если бы он обменял все духовные лекарства и материалы, которые у него были при себе, на духовные камни, он смог бы не отставать от всех этих старых монстров, но он был один в незнакомом месте, так что это определенно было бы неразумно выставлять на показ свое богатство в такой вопиющей манере. Поступив так, он, скорее всего, стал бы целью злоумышленников еще до того, как смог бы купить дьявольское ядро. Он не хотел создавать себе проблемы, и, помня об этом, он быстро покачал головой, отвечая: «Если в торгах будут участвовать существа святой расы, то я не смогу перебить их, так что это не сработает. А в таком случае нам придется пойти по второму пути. Вы, должно быть, совсем недавно здесь, в облачном городе, верно? Вы слышали о золотых дьявольских горных хребтах?» Спросила женщина с улыбкой. «Я знаю, что такое место существует, но на этом мои знания ограничены», — честно ответил Ханьли. «Нет ничего необычного в том, что вы имеете ограниченные знания об этом месте. Оно появилось только в последние 10 тысяч лет, и очень немногие люди за пределами облачного города знают о его существовании. Позвольте мне рассказать вам об этом более подробно», — усмехнулась женщина. «Тогда мне придется побеспокоить тебя, чтобы ты рассказала мне об этом», — Ханьли кивнул в ответ, и в его голове всплыла карта, которую он купил ранее. Золотые дьявольские горные хребты были ничем иным, как одной из достопримечательностей, отмеченных на карте. Приблизительно 10 тысяч лет назад на участке бесплодной земли, на расстоянии примерно месяца от облачного города, возник пространственный шторм. По какой-то причине, после пространственного шторма в этом районе, появилась череда горных хребтов. Горные хребты были полностью окутаны плотной дьявольской ци, а пространство над ним стало крайне нестабильным, в результате чего стали регулярно появляться пространственные разломы. Из этих пространственных разломов хлынуло огромное количество дьявольской ци, и вышло какое-то дьявольское чудовище высшего ранга, в том числе несколько дьявольских зверей святого ранга. За короткий промежуток времени территория в радиусе нескольких миллионов километров вокруг горных хребтов была преобразована в дьявольский мир, и эта территория продолжает расширяться. Этот инцидент в конечном итоге привлек внимание существа святой расы из наших 13 небесных облачных рас, и несколько существ святой расы 6 и 7 ранга прибыли в эту область и убили большую часть дьявольских зверей святого ранга, которые там появились. После этого они рискнули отправиться в центр горных хребтов, чтобы попытаться положить всему конец, торжественно рассказала женщина. Сердце Ханьли дрогнуло на том моменте, как только женщина упомянула огромное количество дьявольской ци, хлынувшей из пространственных разломов, и он почти сразу вспомнил адскую реку, с которой он столкнулся во время пребывания в расе летающих духов. В этот момент женщина внезапно вздохнула и продолжила. Никто не знает, что эти существа святой расы встретили в горных хребтах, но они вернулись только через полгода.
После этого они издали приказ полностью закрыть территорию, используя ограничения, оставив только один вход. Затем они распространили новости по всем 13 небесным облачным расам, сообщив, что вопрос решен и что больше ни дьявольские звери, ни дьявольская ци не появятся из пространственных разломов. Они сказали, что демоническая область будет только поддерживать свой нынешний размер и прекратит расшириться, но в то же время они не запретили существам святой расы входить в эту область. Как ни странно, тем, чей уровень культивации ниже существа святой расы, разрешено входить в эту область, чтобы убивать дьявольских зверей или искать внутренние ядра и драгоценные материалы. Однако только 1 месяц в году можно попасть в этот район, и существа могут оставаться всего на месяц. После этого им придется покинуть этот район, и как только пройдет месяц, выход будет закрыт. Из-за мощной дьявольской ци даже дьявольские культиваторы не смогут оставаться там надолго. В противном случае они наверняка подвергнутся дьяволизации и превратятся в безмозглых дьявольских существ. В то же время это действительно хорошее место для поиска драгоценных материалов, которые можно было бы обменять на духовные камни, поэтому в течение первых нескольких лет большое количество высокоранговых культиваторов посетило эти горные хребты. Однако постепенно количество желающих сократилось, и в настоящее время почти никто не осмеливается входить в этот район. «Почему это?» — спросил Хань Ли с любопытством на лице. Уровень смертности и раненых стал невероятно высок. Те, кто смог вернуться с горных хребтов, действительно возвращаются с щедрыми наградами, но возвращаются оттуда только 80% существ от всех, кто туда вошел. В течение первых нескольких лет это было недостаточно, чтобы отпугнуть авантюристов, но эта тенденция сохранялась год за годом. Несмотря на то, что каждый год убивали большое количество дьявольских зверей, количество высокоранговых дьявольских зверей там не уменьшается, поэтому все, конечно, начали бояться того, что в этой дьявольской области обитает не только бесчисленное множество высокоранговых дьявольских зверей, но и несколько дьявольских зверей святого ранга. Большую часть времени они обитают в центре горных хребтов, но встреча с таким зверем равна верной смерти. По правде говоря, те, кто входит в горные хребты, не могут сказать точно, это они охотятся на дьявольских зверей или дьявольские звери охотятся на них. Хотя, чем сильнее дьявольский зверь, тем глубже они обитают в горных хребтах, поэтому встретить их на окраинах местности непросто. Иначе никто бы вообще не решился войти. Таким образом, золотые дьявольские горные хребты постепенно стали местом, которое люди стали ненавидеть и бояться, с улыбкой объяснила женщина. «Ты рассказала мне все это, потому что хочешь, чтобы я вошел туда и убил дьявольских зверей святого ранга?» — спросил Хань Ли, погладив себя по подбородку. Выражение его лица осталось неизменным, но он уже принял решение. Если бы эта женщина действительно была достаточно невменяемой, чтобы сделать такое предложение, он бы немедленно покинул это место. Небесные дьявольские доспехи действительно были для него очень полезны, но ради этого уж не стоило рисковать жизнью. Женщина с улыбкой покачала головой и ответила: «Золотые дьявольские горные хребты чрезвычайно опасны, поэтому я, конечно, не стала бы делать такого предложения. Однако я действительно надеялась, что вы сможете заполучить там дьявольские ядра одного из дьявольских зверей святого ранга». «Что ты имеешь в виду?» В недоумении спросил Хань Ли. «Я слышала, дьявольский зверь святого ранга более 100 лет назад по какой-то причине совершил прорыв, а затем напал на несколько близлежащих городов. Несколько существ святой расы были предупреждены о его неистовстве и, объединив свои силы, ранили зверя, но в конце концов ему удалось ускользнуть. Кроме того, мне посчастливилось узнать, где прячется этот дьявольский зверь», сказала женщина с таинственным взглядом в глазах, и Хань Ли был очень ошеломлен этой информацией. «Это правда». Хань Ли глубоко вздохнул и принял серьезное выражение. «Я определенно говорю правду. Зверь был тяжело ранен более века назад, и он пробрался обратно в безвестное место на окраине золотых дьявольских горных хребтов. С тех пор он находится в спячке, и у него меньше, чем 10-я часть его изначальной силы. Единственное препятствие здесь в том, что он создал вокруг себя барьер дьявольской ци, и только дьявольские культиваторы высокого ранга, способные контролировать дьявольскую ци, могут проникнуть через этот барьер. В противном случае любое другое существо, которое вступает в контакт с барьером, мгновенно пробудит зверя от сна. Вот почему я не смогла ничего с ним сделать, несмотря на то, что я знала его местонахождение с самого начала. Цена, которую я прошу за ремонт этих доспехов, это тело дьявольского зверя, из которого можно получить множество материалов. Конечно, я буду использовать его внутреннее ядро в качестве основного материала для облегчения ремонта ваших доспехов. Если вы думаете, что это справедливое предложение, то я раскрою вам местонахождение зверя, с серьезным выражением на лице сказала кристаллическая женщина, раскрывая свои условия. На лице Хань Ли на какое-то время воцарилось созерцательное выражение, и только после долгого молчания он наконец спросил: «Ты уверена, что зверь прячется на окраинах горных хребтов и обладает менее чем 10-й частью своей изначальной силы? Как тебе удалось получить эту информацию?»
Ханьли, естественно, очень соблазнило предложение женщины, но это был довольно важный вопрос, поэтому сначала ему нужно было получить подробности. Я могу заверить вас, что информация, которая у меня есть, точна. Я вижу, что у вас все еще есть некоторые сомнения, поэтому я покажу вам кое-что в качестве доказательства. Кристаллическая женщина не только не была разочарована вопросами Ханьли, но, напротив, была весьма довольна, поскольку это показало, что Ханьли серьезно обдумывал ее предложение. Таким образом, она подняла руку, и из ее рукава вырвалась струя черного дыма, а затем собралась, образуя объект, парящий у нее над головой. Это была черная птица размером с кулак с огненно-красным клювом и парой мерцающих золотых глаз. Это туманная дьявольская птица. Ханьли сразу же узнал эту птицу, и сначала он был довольно ошеломлен, но сразу же сообразил. В самом деле, это один из чрезвычайно редких типов дьявольских зверей, которых мне удалось приручить. У него нет атакующих способностей, но он чрезвычайно эффективен в поиске целей и скрытном путешествии. Я не могу починить его полностью, но в нем есть нить моего духовного чутья, с помощью которой я могу его контролировать. Именно благодаря наблюдениям этой птицы я смогла узнать состояние и местонахождение раненого зверя, объяснила женщина с улыбкой. Раз под твоим контролем эта птица, у меня больше нет никаких подозрений. Однако я должен спросить тебя кое о чем. Как этот дьявольский зверь святого ранга смог спастись перед лицом множества существ святой расы? Неужели его уровень культивации был выше, чем у всех его преследователей, или обладает ли он способностями, превосходящими его базу культивации? Кроме того, не могла бы ты сказать мне, что это за вид дьявольского зверя? Ханьли кивнул, стараясь углубиться в подробности. Я не была свидетелем битвы между зверем и существами святой расы, но, очевидно, он сравним с существом святой расы второго или третьего ранга. Конечно, я слышала это только от других, так что информация может быть неточной. Однако довольно сложно сказать, что это за существо, но он похож на легендарного истинного духа, гигантскую горную обезьяну. «Возможно, он принадлежит к ее родословной», — ответила женщина. Ханьли слегка изменился в лице от ее слов. В этот момент у женщины внезапно возникла мысль, и она подняла руку, бросив Ханьли каменную табличку со словами: «Так случилось, что у меня есть изображение зверя. Вы можете взглянуть на него, старший». Ханьли поймал каменную табличку и, прижав ее к колбу, ввел в него свое духовное чутье. Спустя короткое время Ханьли опустил руку с задумчивым взглядом и подумал, он действительно имеет сходство с гигантской горной обезьяной. «Я уже сказал все, что знаю. Вы уже приняли решение, старший». Женщина повернулась к Ханьли с намеком на ожидание в глазах. Однако Ханьли просто улыбнулся и спросил ее о чем-то, что застало ее врасплох. «Могу я спросить, как тебя зовут?» Кристаллическая женщина слегка запнулась и ответила с улыбкой на лице: «Можете называть меня Сянь-Сянь, старший». Глава 1589. Разумная марионетка. «Сянь-Сянь», — пробормотал Ханьли и кивнул со словами: «Учитывая, что мне не нужно углубляться в золотой дьявольский горный хребет, а дьявольское чудовище святого ранга серьезно ослаблено, это стоит риска. Однако позволь мне прояснить, если все пойдет не так, как ты говоришь, или я обнаружу, что это по какой-либо причине более рискованно, чем я ожидал, я сразу же уйду. Кроме того, в тот день, когда горные хребты откроются, я хочу, чтобы ты пошла со мной лично и указала путь. Наконец, если дьявольский зверь святого ранга действительно обладает родословной гигантской горной обезьяны, ты должна разделить половину его истинной духовной крови со мной. Если ты не согласна на одно из этих условий, сделка будет отменена», — с серьезным выражением лица проговорил Ханьли. Сянь-Сянь несколько мгновений обдумала его слова и кивнула в ответ: «Хорошо, я принимаю эти условия». Услышав ее согласие, на лице Ханьли появилась улыбка. После этого он, не говоря ни слова, щелкнул запястьем, и браслет для хранения мгновенно вылетел из его рукава. Он ткнул пальцем в браслет, и оттуда сразу же вылетела полоска лазурного света, после чего в воздухе внезапно появилось около дюжины флаконов и коробок разных размеров и из разных материалов. Помимо этого, там также было несколько десятков высокоранговых духовных камней, которые переливались разноцветными огнями. С твоим нынешним уровнем культивации этих таблеток и лекарств должно хватить, чтобы поднять твою культивацию до уровня нижнего и среднего ранга высшей расы, и они могут даже помочь тебе преодолеть узкие места. Однако их эффективность отличается от человека к человеку. Кроме того, взгляни на эти материалы. Я приложил немало усилий, чтобы собрать их, равнодушно сказал Ханьли. Многие из этих таблеток Ханьли принимал в прошлом, и он даже достал оставшиеся 2 флакона с жидкостью истинной жабы, поэтому он не боялся, что женщина будет недовольна его предложением.
Хотя материалы были немного меньшего ранга, они были получены от двух демонических зверей стадии пространственной закаливания, которых он убил еще на островах Огненных Коралловых, поэтому они также были чрезвычайно ценными и редкими. В отличие от этого, высокоранговые духовные камни действительно было довольно трудно достать даже ему, и извлечение такого большого их количества одновременно было для него далеко неприятным занятием. Как и ожидалось, после изучения таблеток и материалов на лице женщины появился восторг. Все эти предметы весьма ценны, и вместе с этими камнями духов высшего качества их определенно достаточно, чтобы обменять на эти дьявольские доспехи, сказала женщина с улыбкой, убирая все вещи. Рад слышать. Тогда по рукам. Я оставлю тебе талисман 1000 расстояний и не буду покидать облачный город в ближайшее время. Незадолго до того момента, когда золотые дьявольские горные хребты откроются, ты можешь сообщить мне с помощью этого талисмана, улыбнулся Хань Ли, и по его велению из его браслета для хранения вспыхнул лазурный свет, после чего оттуда вылетел нефритовый талисман размером с ладонь. Затем браслет для хранения поднялся в воздух в виде полоски лазурного света, мгновенно обернувшись вокруг запястья Хань Ли. «Хорошо, я не забуду использовать талисман, когда придет время», с улыбкой кристаллическая женщина, поймав нефритовый талисман. Не говоря ни слова, Хань Ли сделал печать заклинания и начал что-то повторять. Золотая проекция и костюм пурпурных доспехов на ней исчезли во вспышке золотого света, и в то же время зарождающаяся душа Хань Ли в его дантяне улыбнулась, а на ее теле появились пурпурные доспехи. В остальном процесс был довольно простым. Женщина телепортировала их двоих обратно в магазин, используя свою пластину формации, и Хань Ли немедленно удалился. Затем он посетил несколько других магазинов, большинство из которых были специализированными магазинами, в которых продавались такие предметы, как материалы, сокровища и талисманы. Ему действительно удалось найти некоторые примечательные вещи в тех магазинах, но, конечно, ни одна из них не могла сравниться с небесными дьявольскими доспехами, которые он только что получил. Хань Ли оставался на этой улице целый день и с наступлением темноты поймал запряженный зверьми экипаж, чтобы вернуться в гостиницу. Примерно через полмесяца после этого Хань Ли не делал ничего другого, кроме посещения улиц и сотен магазинов в облачном городе. Таким образом, ему удалось получить общее представление о различных местах в городе. Сян Чжили время от времени посещал его вечером для беседы. В течение этого периода город, казалось, был в состоянии повышенной готовности, но его жители на самом деле были довольно расслаблены, по-видимому, совершенно не обеспокоенные тем фактом, что город потенциально скоро подвергнется нападению. Возможно, это было связано с тем, что они уже привыкли к атакам расы Цзяочи, или, возможно, они просто не думали, что армия расы Цзяочи доберется до облачного города. В этот день Хань Ли, как обычно, вышел из гостиницы, но больше не пошел в магазины. Вместо этого он остановил экипаж и попросил извозчика отвезти его на гору Сияющего облака. Запряженный экипаж немедленно помчался по улице, и ему пришлось проехать большую часть облачного города, прежде чем они, наконец, прибыли в назначенное место. Хань Ли вышел из экипажа и, прищурившись, посмотрел на огромную гору перед собой. Это была пышная гора высотой более 30 000 футов, из которой исходил поток чистой духовной ци. Похоже, там была высокоранговая духовная жила. Хань Ли огляделся и обнаружил, что поблизости есть 7 гор одинакового размера, и эти 8 гор образуют знаменитые 8 облачных гор облачного города. Стоит сказать, что давным-давно несколько невероятно могущественных существ облачного города, используя необычные способности, насильно перенесли эти 8 гор с земли сюда. Затем они захватили 8 высокоранговых духовных жил и поместили их в горы, создав эти 8 духовных гор, которые не уступали ни одной из находящихся на земле внизу. 8 духовных гор также были единственными местами в облачном городе, где постоянно могли посторонние, и в горах было множество пещерных резиденций разного размера. Ни одной из этих пещерных резиденций не принадлежало одному существу, и все они были доступны для аренды. Конечно, аренда была очень дорогой, а срок аренды исчислялся веками. Даже в этом случае большая часть пещерных резиденций на 8 горах была сдана в аренду, и были даже случаи, когда спрос превышал предложение. Временная пещерная резиденция Цзятяньмо в облачном городе находилась на этой горе Сияющего облака. Хань Ли поднялся на гору в виде полоски лазурного света, направляясь по адресу, который дал ему Цзятяньмо. 8 облачных гор также были единственным местом в облачном городе, где существам разрешалось летать и использовать магическую силу. Причина, по которой Хань Ли пришел сюда, естественно, была из-за так называемых разумных марионеток, обещанных ему Цзятяньмо. За это время Хань Ли многое узнал о древней звездной расе. Несмотря на то, что эта раса занимала место посередине в рейтинге 13 небесных облачных рас, их мастерство в искусстве изготовления марионеток и марионеточных техник достигло невероятной степени. Ходили слухи, что они были одной из 3 рас на Громовом континенте, которые были наиболее искусны в искусстве марионеточных техник.
Хань Ли поначалу был довольно сбит с толку относительно того, что это за разумные марионетки, но после прочтения некоторых соответствующих вариантов и консультации от Цзян Чжили, он наконец понял, что это такое. Все эти марионетки должны были обладать как минимум силой стадии божественной трансформации, а также обладали определенным уровнем духовной природы. Эти марионетки могли выполнять некоторые простые инструкции, даже не привлекая к ним духовного чутья, поэтому они были действительно необычными. Вдобавок к этому стоит сказать, что духовная природа этих марионеток при правильных условиях могла развиваться, и что они могли даже развить высокий уровень интеллекта. Конечно, это были только слухи. Древняя звездная раса никогда не делала официальных заявлений, подтверждающих или опровергающих эти слухи, что только придавало интриги этим разумным марионеткам. Даже древней звездной расе было довольно сложно изготовить этих марионеток, и при обычных обстоятельствах их не продавали посторонним. Те немногие, кому удалось каким-то образом выбраться из древней звездной расы, были очень востребованы, и каждую марионетку можно было продать за астрономическую сумму. Хань Ли сам был достаточно опытен в искусстве изготовления марионеток, поэтому он, естественно, был очень заинтригован этими необычайными марионетками. Кроме того, у него были и другие цели, поэтому он решил приехать сюда лично. После того, как Хань Ли несколько раз промелькнул в воздухе в виде полоски лазурного света, он спустился в темное место на полпути к горе. Недалеко впереди была обыкновенная гора, на которой виднелись каменные ворота в несколько десятков футов высотой. Хань Ли не стал стучать прямо в ворота. Вместо этого он взмахнул рукавом, и оттуда вылетел шар света, который в следующее мгновение исчез в каменных воротах. Вскоре после этого с поверхности каменных ворот вспыхнул белый свет, и они медленно открылись сами собой. Оттуда вышел Цзя Тяньму с улыбкой на лице и поздоровался. «Ха-ха, это действительно вы, господин даосист Хань. Почему вы не заходили к мне так долго? Я жду вас уже несколько дней». Хань Ли улыбнулся и ответил: «Прошу прощения за задержку, у меня были дела, поэтому я пришел немного позже, чем ожидалось». Цзя Тяньму кивнул и тепло пригласил его. «Понятно. Проходите в мою пещерную резиденцию, там и поговорим». «Буду рад», — Хань Ли принял приглашение и вошел в пещерную резиденцию. Пещерная резиденция Цзя Тяньму была не очень большой. Пройдя короткий коридор, они двое вошли в зал размером более 300 футов. Декор был довольно уникальным и элегантным. В зале было несколько светящихся камней, а также стол, 2 небольших боковых столика и несколько стульев. Кроме этого, в зале не было ничего, и даже стены были вымощены самым обычным голубым камнем. «Присаживайтесь, господин даосист Хань», — предложил Цзя Тяньму, сев на главное сиденье. Хань Ли кивнул и сел рядом с ним. Прежде чем что-либо сказать, Цзя Тяньму внезапно дважды хлопнул в ладоши, и из боковой двери послышались шаги, тем самым привлекая внимание Хань Ли в том направлении. Спустя несколько мгновений в зале появилась красивая женщина лет 20. На ней было роскошное желтое платье, и она элегантно вошла в комнату, держа длинную деревянную шкатулку. Женщина прошла к центру зала, а затем положила деревянную коробку на боковой столик перед Хань Ли и почтительно отошла в сторону. Хань Ли лишь беглым взглядом взглянул на деревянную коробку и перевел взгляд на женщину со своеобразным взглядом в его прищуренных глазах. «Вам нравится моя служанка, господин даосист Хань? Если она вам нравится, можете забрать ее себе. Что скажете?» При виде этого Цзя Тяньму усмехнулся. Глава 1590. Новая марионетка. Дело не в этом. Я поражен тем, насколько необычайно разумны на самом деле марионетки. Если бы не тот факт, что я сам хорошо разбираюсь в марионетках, я бы подумал, что эта разумная марионетка — настоящий человек. Духовное давление, исходящее от ее тела, удивительно похоже на давление обычного культиватора, похвалил Хань Ли с улыбкой на лице. Услышав это, Цзя Тяньму не только не расстроился, но и рассмеялся от души. «Ха-ха, значит, вы поняли это, господин даосист Хань. ТСКЦК, среди других даосистов, посетивших мою пещерную резиденцию, ты определенно первый из представителей святой расы, обнаруживший, что эта моя служанка всего лишь марионетка. Я сам изготовил эту марионетку много лет назад, и с тех пор она обманула многих моих друзей. Казалось, он был очень впечатлен тем, что Хань Ли смог идентифицировать его служанку как марионетку. Ты слишком добр, господин даосист Цзя. Судя по всему, эта разумная марионетка не очень сильна, но определенно очень похожа на человека, размышлял Хань Ли с улыбкой, оценивая марионетку, которую было невозможно отличить от настоящего человека. Вы действительно очень проницательны, господин даосист Хань. Это первая изготовленная мной разумная марионетка, которую я когда-либо улучшал, и это всего лишь марионетка 3-го ранга высшей расы.
Я решил сосредоточиться на создании разумной марионетки с самой настоящей духовной природой, но несмотря на то, как долго я лелеял марионетку, ее духовная природа совсем не улучшилась, вздохнул Цзя Тяньму, повернувшись к служанке с задумчивым выражением лица. В этот момент служанка внезапно повернулась и чрезвычайно человечно улыбнулся Цзя Тяньму, но ее улыбка мгновенно исчезла, снова приняв пустое и деревянное выражение. Хань Ли потерял дар речи при виде этого. «Взгляните на разумную марионетку в коробке и посмотрите, нравится ли она вам, господин даосист Хань», сказал Цзя Тяньму, отведя взгляд от своей служанки. «Хорошо, тогда я взгляну», Хань Ли кивнул и, взмахнув рукавом по столу, выпустил вперед полоску лазурного света. Длинная деревянная коробка с треском открылась, обнажив предмет внутри. Хань Ли сфокусировал взгляд на предмете, и на его лице появилась тень удивления. Внутри ящика лежала белая змея длиной около фута. Все ее тело было блестящим и полупрозрачным, от него исходил слой белого духовного света. Это новый тип разумной марионетки, которую я изготовил не так давно. Она обладает уровнем культивации примерно таким же, как и ваша, она примерно на 7-м ранге высшей расы, но даже при том, что она не такая уж мощная, у нее есть 2 формы. Если бы не тот факт, что вы спасли мне жизнь, я действительно не хотел бы расставаться с этой марионеткой, сказал Цзя Тяньму с немного печальным взглядом в глазах. 2 формы. Хань Ли был весьма удивлен, услышав это. Так и есть. Несмотря на то, что я не вливал в нее свою кровь, чтобы провести церемонию признания мастера, я все же могу показать вам ее основные способности. Сказав это, Цзя Тяньму сделал печать заклинания руками, а затем указал пальцем на деревянную коробку в руках Хань Ли. С кончика его пальца тут же вырвался луч белого света и мгновенно исчез в теле белой змеи. Во вспышке духовного света неподвижная змея внезапно ожила. Из ее тела вырвался ослепительный белый свет, и она сразу же вылетела из деревянного ящика в виде полоски белого света. Сразу после этого она резко раздулась, превратившись в белого питона, достигшего нескольких десятков футов в длину и закружив в воздухе. У питона были малиновые глаза, а его тело было полностью покрыто мерцающей белой чешуей. От марионетки исходила жестокая аура, и она действительно выглядела полностью идентичной настоящему гигантскому питону. Внезапно Цзя Тяньму издал низкий крик и сделал печать заклинания, наложив на змею еще одну печать. В результате гигантская марионетка питона вздрогнула и свернулась клубочком. Вспыхнула еще одна вспышка яркого белого света, после чего белый питон превратился в красивую женщину в белом. В женском человеческом обличии марионетка с слегка потерянным выражением лица неподвижно парила в воздухе. Эта разумная марионетка может помочь вам в битве, а также может быть использована в качестве служанки в вашей пещерной резиденции. Ее единственный недостаток состоит в том, что для ее функционирования требуется в несколько раз больше духовных камней, чем для других разумных марионеток. Кроме того, большая часть ее тела изготовлена из ледяного кристаллического железа, поэтому она может питаться только от чрезвычайно редких духовных камней с ледяным элементом. Если вы хотите использовать марионетку, вам придется потратить на нее много духовных камней в будущем, объяснил Цзя Тяньму. Хань Ли долго смотрел на женщину в белом, парящую в воздухе, и сказал с улыбкой: «Духовные камни с ледяным элементом действительно довольно редкие, но в моей коллекции есть немного, так что я буду больше чем счастлив взять эту марионетку». «Хе-хе, я рад, что вы довольны марионеткой, брат Хань. Вам нужно влить всего лишь каплю своей кровной эссенции, чтобы провести церемонию признания мастера, и никто другой не сможет использовать марионетку, кроме вас», сказал Цзя Тяньму с улыбкой и, сделав печать заклинания, указал пальцем на марионетку. Женщина в белом сразу же качнулась и полетела к Хань Ли в виде шара белого света. Затем он превратилась в белую змею, которая снова медленно опустилась в ящик. В то же время Хань Ли взмахнул рукавом, и вспышка лазурного света пронеслась мимо, закрыв крышку коробки. «Друг Цзя, раз все эти разумные марионетки были созданы тобой, значит, ты действительно хорошо зарекомендовал себя как мастер изготовления марионеток. У меня также есть несколько интересных марионеток, которые мне подарил другой мастер. Хотел бы на них посмотреть». Хань Ли с улыбкой повернулся к Цзя Тяньму. Разумеется. Цзя Тяньму, казалось, искренне взволновала перспектива увидеть новый тип марионеток. Хань Ли улыбнулся, перевернув руку, и на его ладони появилась нефритовая коробка. Она сверкала духовным светом, и на нее даже было наклеено несколько ограничивающих талисманов. Сняв талисманы, Хань Ли положил руку на крышку коробки, и она слетела сама по себе, после чего изнутри вылетело несколько десятков человекоподобных марионеток, каждая из которых была размером около фута. Это были не что иное, как духовные слуги, которых Хань Ли получил от демонического монарха Ди Сюэ. Как только эти человекоподобные марионетки полетели в центр зала, внезапно взорвалось облако пятицветного тумана.
Затем туман рассеялся, и в зале появились 12 соблазнительных красоток в пятицветных платьях. В то же время по обе стороны зала появилось 24 красивых молодых человека, и все они держали в руках разные музыкальные инструменты, сидя, скрестив ноги. Хань Ли не использовал никаких заклинаний, но в комнате сразу же зазвучала восхитительная чарующая симфония. Красивые женщины начали танцевать под музыку. Их пятицветные платья развивались во время танца, а в воздухе начал витать странный аромат. При виде этих марионеток глаза Цзя Тяньму резко расширились, и он пристально посмотрел на них с восхищением в глазах. Спустя долгое время завораживающая музыка прекратилась, и 12 танцовщиц застыли на месте, положив руки по бокам. Они действительно очень интересны. Духовное чутье в этих марионетках не принадлежит вам, не так ли, господин даосист Хань? Спросил Цзя Тяньму с заинтригованным выражением лица. Значит, ты уже заметил это. Эти марионетки известны как духовные слуги, и они полудухи-полумарионетки. Они отличаются от разумных марионеток тем, что они изготовлены путем вливания духовного чутья в духовное тело марионетки определенного типа. Однако они функционируют почти так же, как разумные марионетки в том, что у них есть определенная, хотя и ограниченная, степень автономии, и нет никакого способа еще больше усилить их духовную природу после того, как они были изготовлены, объяснил Хань Ли с улыбкой. Услышав это, на лице Цзя Тяньму появилось приподнятое выражение, и он сразу же спросил: «Я думал о попытке объединить духовное тело и марионеток в одно целое и даже провел несколько экспериментов, чтобы попытаться воплотить это в реальность, но ни один не был успешным. Какое духовное тело было наделено духовным чутьем для создания этих духовных слуг? Я сам не изготавливал этих духовных слуг, поэтому я не совсем уверен, какие духовные тела были использованы. Однако я уверен, что ты сможешь отделить духовное тело от этих марионеток и идентифицировать их», ответил Хань Ли, поглаживая подбородок. «Это правда. Стоп, неужели вы дарите мне эти марионетки?» Цзянь Тяньму кивнул в ответ и внезапно понял, что имел в виду Хань Ли. «Эти духовные слуги весьма интересны, но для меня они бесполезны. Ты, напротив, блестяще владеешь мастерством создания марионеток, поэтому, возможно, ты сможешь эффективно использовать их, чтобы стать лучше», спокойно сказал Хань Ли. «Эти духовные слуги действительно чрезвычайно полезны для меня, но я не могу просто принять от вас такой драгоценный подарок. Что скажете, если вместо этого я куплю их у вас?» Цзя Тяньму настаивал, покачивая головой. «Если ты действительно хочешь предложить мне что-то взамен, я бы хотел задать тебе несколько вопросов. Если ты сможешь ответить на эти вопросы, я буду более чем доволен». Хань Ли наконец раскрыл свою цель. Услышав это, Цзя Тяньму замялся и осторожно спросил: «Вопросы?» «Не стесняйся спрашивать меня о чем угодно, брат Хань. Однако, если то, что вы спрашиваете, имеет какое-либо отношение к конфиденциальной информации в наших 13 небесными облачных раса, тогда простите меня за то, что я не могу на них ответить. Конечно, мои вопросы определенно не будут касаться каких-либо деликатных тем», заверил Хань Ли с улыбкой. Цзя Тяньму сразу же расслабился и кивнул: «Тогда можете начать задавать их, брат Хань. В течение последних нескольких дней я слышал от кого-то, что, похоже, в 13 небесных облачных расах существует транспортная формация, способная облегчить телепортацию между континентами. Это правда? Если да, то какая раса ей управляет?» Спросил Хань Ли. Цзя Тяньму был явно ошеломлен вопросом Хань Ли, но расслабился еще больше. Такая транспортная формация действительно существует, но она не контролируется какой-либо одной расой. Вместо этого она принадлежит нескольким расам из наших 13 небесных облачных рас. «Каким расам принадлежит эта формация?» Спросил Хань Ли. Из-за того, что транспортная формация должна поддерживаться в хорошем состоянии, ее часто обслуживают, и об этом заботятся кристаллическая раса, раса каменных коконов, раса многоруких и наша древняя звездная раса. Господин даосист Хань, вас интересует сама формация, или вы заинтересованы в ее использовании? Спросил Цзя Тяньму с задумчивым выражением лица.